Всем привет! И слава Украине! Я Дмитро Антонов, и вы на моем канале. А я из Украины. 22 день войны. Украина сражается. За вчерашний день отмечено нашими вооруженными силами, руководством, что э, наземное часть вторжения захватников остановилась, замерла. То есть можно констатировать окончание первой фазы и скоро начнется освобождение. Остается огромная боль. Это Мариуполь. В Мариуполе оккупанты по-прежнему пытаются захватить город. Они его обложили со всех сторон, но в ближайшие дни, я думаю, что пойдет освобождение города. Поэтому они просто звереют, просто звереют. Сейчас Мариуполь почти полностью находится в окружении. Полк Айдар сражается. И дает э, уверенный отпор э, окружившим. Но тем не менее, в данный момент, вот, к примеру, на вчерашний день, Мариуполь находился в блокаде. Воды нет, света нет, связи нет. Э, зеленые коридоры еле-еле открываются и только выпускают частные машины. И вот скажите мне, пожалуйста, чем отличается? блокада Ленинграда во время Второй мировой войны от блокады Мариуполя. Отличается только тем, что более жестокое отношение к мирному населению, бомбежки и тотальное истребление гражданского населения. На данный момент в Мариуполе уже погибло более двух с половиной тысяч мирного населения. И здесь же скажу, что уже по всей Украине погибло 103 ребенка на данный момент. Вот это количество уже зафиксированных погибших в Мариуполе значительно превышает количество всех погибших военных украинских на всей территории Украины. И все равно продолжаются э, атаки, бомбежки и другие преступления расистов. Вчера была сброшена сверхмощная бомба на здание драматического театра. В этот момент в театре укрывались э, бомбоубежище более тысячи человек. А это в основном женщины и дети. Количество жертв сейчас невозможно установить, потому что продолжаются обстрелы, и произвести э, расчистку завалов не представляется возможным. А вход в бомбоубежище завален полностью обломками здания. Был красивый драматический театр. И посмотрите, во что он превратился. Только звери это могут сделать. Долго. Статистика по потерям рашистской армии. Это 13 800 человек приблизительно более 150 танков почти 100 самолетов 120 вертолетов и куча куча всего остального так что задумайтесь за время войны вот за эти три недели украинская армия получила больше техники это танки Т-72Б3 Т-80, Т-90, бронированные машины, КАМАЗы, полевые кухни и много чего остального. Такое количество этой техники получили, которое они получили от украинского военно-промышленного комплекса за предыдущие 8 лет. Поэтому продолжайте. Половину сожгем половину будем использовать в своей армии. Как было сказано, пришли демилитаризировать и наоборот вооружили нашу украинскую армию. Пришли геноцифицировать, а по факту дефекализировали с сами, потому что, извиняюсь за выражение, Обосралась рашистская армия. Киев ведутся регулярные обстрелы ракетами э, объекта военно-промышленного комплекса. Харьков тоже ведутся обстрелы. Э, не знаю чего, но и в Киеве, и в Харькове попадают в жилые дома. Одесса. держится, держится Одесса, ожидает вот уже вторую неделю десанта, но с десантом как-то не складывается. 14 кораблей где-то кружится на рейде там далеком, уже подальше находится, потому что один корабль подошел немножко поближе неделю назад, так сейчас он кормит черноморских бычков и крабов. Была попытка высадки десанта, но десант почему-то весь оказался в воде и благополучно тоже пошел дружить с черноморскими бычками. Пару современных Су-34 позавчера э, было сбито, и они благополучно нырнули в воду. Ну, и так получилось. Э, потому что все равно бы ни один летчик не выжил. Отмечено за последнее время при сбитии самолета и успешном катапультировании пилотов, сидящих в российских самолетах, парашюты не открываются. Так что задумайтесь, пилоты, на кого вы работаете. Вас, вам все равно не дадут выжить ни в коем случае, только бы вы не попали в плен. И все, как бы ушедшие кормить э, крабовых бычков, не смогли выбраться, не смогли выбраться. И сказки не получилось. И 33 богатыря не смогли выбраться на берег. С другой стороны, готовился десант на вертолетах для захвата Одессы. Десант этот базировался в Херсонском аэропорту. И благополучно вертолеты были сожжены. Подлетело еще немножко вертолетов туда, потому что ну, надо восполнять. Их тоже немножко покрошили. Поэтому все благополучно. Продолжается Охота как на колонны, ну и на отдельные танки. Сейчас будет небольшой сюжетик, как полк Айдар гонял одинокий танк, в конечном итоге загнал его. Использовались по всей видимости РПГ, поэтому посмотри, сами посмотрите, увидите, как это происходило. Украинские фермеры не дремлют, потихонечку прибирают к рукам расшистскую технику. Ну, спрашивают у них, зачем. Они отвечали кратко, надо. Так что потихонечку тянут, оно в хозяйстве все пригодится. Ну, если техника сложная и нужная, конечно, она передается армии. Смотрим. Это, блядь, хит, нахуй, пиздец, пиздарь технику, блядь, охуеть. А -а -а, молодцы. И теперь... Об авиации вспомним наш самый большой самолет в мире. Это я снимал 5 лет назад. Еще радиообмен не писал весь шум это тот шум, который внутри кабины стоит. Ну, немножечко слышно наши разговоры. И. А, это Хьюстон. Посадка на полосу 0,8 правая. И когда мы освободили полосу самолет, который там слева стоял перед полосой, спрашивает у диспетчера, а что это за самолет? Ну, диспетчер там вначале говорит, это Airbus, потом поправился, говорит, а, АН-225, говорит, это русский самолет АН-225. Ну, мне пришлось туда вмешаться и сказать, что не русский, а украинский. Смотрим. України. Слава Україні і смерть ворогам. Обов'язково далі буде до завтра. Пока.